это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Вот промчались тройки звонко и крылато, и дыхание весны шло от них. И шагал я совершенно неженатый, и жалел о том, что я не жених. А где-то свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Широко этой свадьбе было места мало, и неба было мало, и земли. Дорогие, любимые Рита и Натан, я поздравляю вас с знаменательным днем вашего бракосочетания и 35-летием совместной семейной жизни. Желаю здоровья, чтобы были здоровы, здоровье, счастье, и долгое время прожили вместе, берегли друг друга. И радуюсь счастью ваших детей и любви и уважения от них. У вас хорошее наследство, и пусть оно принесет вам радость, счастье, здоровье. Я люблю вас. Мазал тов. Скажи, я желаю им счастливой жизни до 100 лет. Хорошо. Дорогие родственники, Натан и Рита, я поздравляю вас с вашим юбилеем, 35 лет. Мы поздравляем. Но Марина скажет за себя сама. Я вам желаю всего столько же еще прожить, сколько вы прожили вместе, сталкивались с трудностями, с переездом в Америку, вырастили прекрасную дочь, прекрасных внуков. Одного видел, я думаю, увижу и внучку вашу. Что я вам могу пожелать? Крепкого здоровья, это в первую очередь, с этой пандемией, вот. Ну, и самое главное, все, чтобы у вас было прекрасно, в радости и в горести, потому что если не всегда все сладко бывает. Желаю вам всего самого наилучшего. Будьте здоровы. Поздравляем вас сердечно. 35 совместных лет, и желаем вам, конечно, жить до 100 без зла и бед. 35 дня свадьбы вашей пожелаем счастья вам. Дом пусть будет полной чашей. Жить с любовью навсегда в горе и радости. Вы подняли дочку, внуки радуют вам глаз. В родословной пару веток вы исполнили наказ. Все 35 лет вы были вместе. Так продолжайте же любить и каждый день на первом месте. Старайтесь друг для друга быть. Dear Natan and Rita, congratulations with your university. I, Boris, and I gives you a lot of best wishes for your life. Be happy with your children, grandchildren, and children and your family. We love you all, Boris and Luba, with hearts. We send you a lot. Hi Rita and Nathan, it's Natalie here. I would love to wish you guys a happy 35th anniversary. Nothing but happiness and health, which is the most important thing in life. Please do enjoy whatever you guys have planned for your 35th. Hi Nathan. Hi Rita. Happy anniversary. Love you. Love you. Рита и Натан, мы поздравляем вас с годовщиной свадьбы. Хотим пожелать вам верить друг другу, ценить
каждый день, прожитый вместе, семейного уюта, достатка, любви и гармонии. Пусть с вами всегда будут рядом ваши дети и внуки. Ром, Сонечка, скажи. Мы желаем вам здоровья, счастья. И чтобы... Мам, пусти, пацаны. Мамаши, привет. И чтобы вы всегда... Привет. У вас всегда все получалось. И вы всегда... Все же. Здравствуйте, дорогие наши. От всей души жители города Тампа поздравляют вас с юбилеем. И на многие годы, еще лет 35, вам также в таком же духе и в таком же разрезе. И чтобы детки были счастливы, и чтобы внуки всегда вас видели и принимали такими же веселыми, жизнерадостными. И большие вам пожелания от всего нашего дома, от всей нашей большой семьи. На многие годы вам. Целуем вас крепко. За многие годы, что мы вас знаем, всегда оставайтесь такими же юными, молодыми и жизнерадостными. Привет вам, Тампа! Hello! Мы вас все поздравляем от души. И самое главное, вам долгие-долгие годы совместной жизни, чтобы вы радовались и наслаждались своими детьми, внуками. И вы здоровы! Целуем вас! До встречи! Привет! Мы вас поздравляем с вашим юбилеем. Да и желаем вам быть здоровыми, удачливыми во всех ваших делах, в бизнесе, в работе. И чтобы дни у вас были полные, насыщенные тепла, улыбок и хороших новостей. И это от меня и от моей любимой жены Светлячка. Ребятки, мы вас поздравляем, мы вас очень любим. Какие вы молодцы, так долго продержаться вместе не так просто. Но у вас шикарные дети, совершенно потрясающие, обалденные внуки. Такие хорошие махатуны. Ребята, будьте нам здоровы, мы вас очень любим. Жалко, что мы не с вами, но мыслим, и мы рядом. Удачи, мы вас любим. С юбилеем, ребята. Седина виски посеребрила, красивей вас на свете нет. Коралловая свадьба наступила, а это 35 совместных лет. Желаем радость вам испить из полной чаши, внучат растить и правнуков женить. Чтоб паровозы не пылились, и хруст купюр ласкал вам слух, и чтоб золотая свадьба ваша всех нас друзей за стол звала. Ребята, счастья вам до 120. Мы вас любим и уважаем. Горько, горько, горько. Уважаемые махетуны, Риточка и Натан, хочу вас поздравить с вашей годовщиной. Желаю вам здоровья, радости, успехов, всей жизни, чтобы у вас было всегда все хорошо и зеленая дорога, чтобы вы всегда вместе были и чтобы вы видели радости в ваших детях. Алекс, Чарлика и Анечки, и ваших внуков, чтобы только было радости и счастья. Я вам желаю. Будьте здоровы, всего хорошего вам. И в дальнейшем, чтобы я вас видела в следующем году. Дорогих Ритулю и Натана, с юбилеем свадьбы поздравляем. Нахес, Хаяс, а детей и внуков вам двоим от всей души желаем. Пусть блестят глаза, цветут улыбки. Из карманов вылезает зелень. Секса пусть зашкаливает митр так, чтобы все сонным обалдели. И еще хотим отметить метко, что бы там ни говорили люди, повезло вам с махетуном крепко. Это вам не бутерброд на блюде. Дорогие Рита и Натан, я присоединяюсь к поздравлениям, желаю самого-самого наилучшего и желаю, чтобы наши дети общие, и наши внуки всегда радовали вас, и вы всегда праздновали свои юбилеи в окружении своих близких. Целуем вас. Муа. Самого лучшего. Ритуля Натанчик, мы вас поздравляем с этим замечательным юбилеем. Мы помним, как гуляли у вас на свадьбе. Уже прошло целых 35 лет. Сегодня у вас замечательные внуки. И мы вам желаем много любви и радости. Будьте счастливы и дожить вам до свадьбы золотой. Happy 35th wedding anniversary, Rita and Natan.
We'd like to wish you countless happy years together, surrounded by your beautiful family. Happy anniversary! Hi, Mama and Papa. Happy anniversary. We wish you love, health, and happiness. I want to thank you for teaching me about partnership and love, and that it's not always important to be right, but sometimes it's just more important to be happy. And we love you, and we wish you another 35 years of a wonderful marriage together, and happy anniversary. Happy anniversary, Pinkasoviches. We love you. We appreciate everything you do for us. You've shown us 35 years of pure sexiness and marriage. And I want to wish you more than 35. I want to wish you another 100 years of sexiness and marriage. Yay! Good day, happy anniversary. Good day, bye-bye. Bye. Happy anniversary. Happy anniversary.